мудрая правда в красивых одеждах ходила, принарядившись для сирых блаженных коллег. Хитрая ложь эту правду к себе заманила, мол, оставайся-ка ты у меня на ночлег. И легковерная правда спокойно уснула, слюни пустила и разулыбалась во сне. Хитрая ложь на себя одеяло стянула, в правду впилась и осталась довольна вполне. И поднялась, и скроила ей рожу бульдожью. Баба как баба, и что ей ради родить? Разницы нет никакой между правдой и ложью, если, конечно, и ту, и другую раздеть. Выплела ловко из кос золотистые ленты, прихватила одежды, примерив на глаз. Деньги взяла и часы, и еще документы. Сплюнула, грязно ругнулась и вон подалась. Только к утру обнаружила правда пропажу и подивилась себя, оглядев делово. Кто-то уже раздобыв где-то черную сажу, вымазал чистую правду, а так ничего. Правда клялась, когда в нее камни бросали. Ложь это все, и на лжи одеяние мое. Двое блаженных коллег протокол составляли и обзывали дурными словами ее. Тот протокол заключался обидной тирадой. Правда, навесили правде чужие дела. Дескать, какая-то мразь называется правдой, ну а сама пропилась, проспалась догола. Стервы ругали ее и почище, чем стервой. Мазали дегтем, спустили дворового пса. Духу чтоб не было за километр 101-й. Выселить, выгнать за 24 часа. Некий чудак и поныне за правду воюет. Правда в речах его правды наломанный грош. Правда когда-нибудь все-таки восторжествует, если проделает то же, что явная ложь. Часто разлив по 170 граммов на брата, даже не знаешь, куда на ночлег попадешь. Могут раздеть, это чистая правда, ребята. Глядь, а конем твоим правит коварная ложь. Глядь, на часы твои смотрит коварная ложь.